Итак, всем привет, друзья! Давно не было вот таких видео. Сразу извиняюсь за качество звука, потому что снимаю я на GoPro, микрофон к ней никак не присобатишь. Вот. Ну и сегодня с вами, знаете, о чем хочу поговорить? Сейчас выйду на трассу. Если, кстати, есть у кого какие предложения, как микрофон присобачить, можете написать, я думаю, мне это очень сильно поможет. Вот. Ну, сегодня с вами я хочу рассказать, как я катал девочек на мотоцикле. Чтобы так не было это как-то странно, маленькая предыстория. Значит, есть такая группа, называется «Типичный мотоциклист». Вот, ну, я думаю, многие из вас ее знают. И, значит, от них отпочковалась такая группа, которая называется «Покатаю на мотоцикле». Вот. Ну, я случайно ее нашел. В чем суть группы? Пилоты, либо сами девушки оставляют объявление на стене, там, мол, или прокачу там, и либо, ну, девушки, если хочу покататься. Вот. Ну и, значит, я оставил там тоже свое объявление. Вот, ну, прям дословно сейчас не помню, но, в общем, суть такая, я написал, значит, покатаю на мотоцикле, Москва, Люберцы и Егорьевское шоссе. Вот. Ну, и, значит, стал ждать, там, не проходит буквально 20 минут. Итак, первая история. Пишет девочка: привет, там, как ты, тыры-пыры. Вот. Ну, я говорю, да, нормально, все окей, там. Ну, и, значит, она говорит такая, типа, ну что, катаешь на мотоцикле? Я говорю, ну да, конечно, как бы нет проблем. Говорю, расскажи о себе. Вот, ну, она, значит, начинает рассказывать. Я, говорю, значит, работаю в банке, рост у меня 169, сама хожу в мотошколу, значит, уже каталась на мотоцикле, вот. Значит, я веселая, жизнерадостная, играю на музыкальных инструментах. Короче, вся такая вся классная. Я говорю, ну, пришли мне фотку там, я как-то посмотрю. Присылает фотографию, значит, ну, на фотографии действительно красивая девочка, знаете, я так скажу, кто смотрел порнушку, такие сексуальные учительницы, если кто знает, вот приблизительно вот так она там выглядела, в таком обтягивающем платье, таких очочках сексуально, вот. Ну и я думаю такой, ну ладно, вообще отлично, думаю, супер. Вот, она говорит, ну что, покатаешься? Я говорю, да, как бы без проблем. Вот, ну, она говорит, я в автошколе, ой, в мотошколе сегодня занимаюсь, значит, а вот на Волгоградке, ну, это мне вообще по пути, в общем-то, вот. Ну, и говорит, да, часов в 10 я, говорит, заканчиваю, там, типа, ну, я не против, типа, новых знакомств, там. Я говорю, да, окей. Значит, подъезжаю в 10 часов к этой мотошколе, вот, пидор какой-то, вот, подъезжаю, значит, звоню, говорю, ну, вот, типа, я приехал. Она говорит, да, сейчас я приду, ага. Значит, приходит она и, что называется, бросается в глаза суровая реальность. То есть, начнем с роста, он там не 169, а 155 это максимум, может даже 150, то есть она маленькая. На фотографии она красивая, в жизни лицо ужасное. Тем более она, значит, без косметики, соответственно, была, то есть вообще кошмар. То есть, значит, ни попы, ни груди, ничего как бы нету. Вот. Ну, как бы я же приехал, уже неудобно, тем более отказываться. Говорю, ну ладно, типа, поехали. Едем кататься, значит, приезжаем мы на Воробьеву гору, смотровую площадку, то есть где место сбора всех мотоциклистов. Вот, я говорю, ну пойдем пообщаемся там, спускайся вниз к набережной. Вот, ну сидим, просто общаемся там на какие-то такие темы, ну, обычные. Вот, значит, и тут выясняется, что кроме всего вот этого, ей еще 26 лет, у нее есть ребенок, она уже разведена, она курит,
работа в банке, там какая-то работа с кредитами, то есть нифига не престижная профессия. Ну, меня как бы это не особо волнует. Ну, вот самое главное, да, она разведенка, 26 лет ей уже, она курит, у нее есть ребенок, она некрасивая, вот. Ну, и, соответственно, я говорю, ну, ты там на пианино, какие-то общие темы еще, говорю, на пианино, да, играла. Я говорю, да, я так годик походила. Я говорю, а нафиг ты писал-то? Ну, вот, типа для понту, здорово. Вот, ну... Значит, самое интересное, сидим, общаемся, и кто помнит, это где-то неделю назад в Москве такой огромный дождь начинается, который прям сутки лил. Вот. И, значит, стоим, общаемся под мостом, чтобы дождик не капал. И, значит, вдруг ей звонит мама и говорит, привет, а ты где? Она говорит, ну, я не могу, говорит, разговаривать, я не одна. Вот. Она говорит, типа, в смысле? Вот. Ну, она говорит, типа, я приеду и потом поговорим. Вот, идет такой проливной дождь, и вдруг эта баба мне заявляет, блин, мне срочно надо домой, очень срочно, там, типа, к ребенку. Ну, ребенок это святое, поэтому, значит, на улице льет охрененный дождь. На этом мотоцикле я до этого по дождю не ездил, то есть я не знаю его поведения. И, значит, она говорит, ну, ты аккуратненько, ну, типа, езжай. То есть я не могу сказать, потому что это ребенок, это святое. Значит, мы приезжаем к ней домой, ну, то есть я как бы уже без какого-то, я просто говорю, все, пока, и уезжаю. То есть жуткий обман. Это история номер 1. То есть не ведитесь на фотки. История номер 2. Значит, проходит день-два, и пишет мне другая девушка. Пишет примерно следующий: привет, покатаешь? Ну, по фоткам тоже симпатичная. Я говорю, да, конечно, думаю. Покатаю, говорю, давай, приеду, говорит, покатаю. Она говорит, ну, я там живу там-то, там-то. Я говорю, да, без проблем. Говорю, сегодня можешь? Она говорит, да, могу. Вот, значит, приезжаю. Девчонка действительно симпатичная, ну, с виду, ну, нормально, не прям там вау-вау, ну, нормально. Вот, причем до этого я, говорю, спрашиваю, говорю, какой у тебя стаж там, что там, он говорит, значит, у меня экипа нет, к сожалению, типа, мол, он остался там где-то на даче, вот, но у меня, значит, брат есть, он меня на R1 катал, то есть я вообще отлично езжу, то есть я с вторым номером, все отлично, вот, приезжаю я в это... Блин, как же, Биберево, по-моему. Ну, точно не помню. Короче, где-то серая ветка вверху, там, вот, куда-то туда. Ну, я по навигатору ехал, поэтому я точно не помню. Ну, вот, приезжаю, значит, действительно симпатичная девочка, значит, я говорю, ну, шлем я взял, все как положено, там, черепаху, экип. Говорю, ну, типа... Поехали, что? Она говорит, поехали, типа. Значит, отъезжаем мы с ней где-то на километр от дома. И она все это время ерзает, значит, там как-то не может устроиться. И вдруг говорит, так, причем едем мы не сильно, километров 60-80 в час, то есть там никаких междурядий, просто свободная пустая дорога, стараюсь сильно не гнать, ну, пока что. Отъезжаем на километр, значит, и тут бах, она такая говорит, типа, останови, мне очень надо срочно. Я говорю, буквально отъехали на километр-полтора. Я говорю, да, хорошо, типа, сейчас остановлю. Вот, значит, съезжаем мы там во дворе какие-то, я останавливаю, говорю, ну, что хотела. Она говорит, сейчас, извини, мне надо позвонить. Я говорю, да, хорошо, типа, там, не стал спрашивать, зачем, думаю, ну, всякое бывает. Вот. Ну, значит, вижу, ее прям всю трясет. Я думаю, ну, что такое случилось-то? Вроде ничего, ну, все нормально. Значит, она звонит кому-то, ну, отходит, я не слышу, как она разговаривает, думаю, ну, это лично ее дело, как бы. Она говорит, давай, типа, подожди 20 минут, потом дальше поедем кататься. Я говорю, ну, да, без проблем, типа того. Вот, значит, проходит 20 минут, приезжает машина, значит, на машине приезжает мужик лет 45-50. Вот. И, типа, ко мне с предъявами, типа, что за херня происходит? Я, значит, показываю ему телефон, ну, надо сказать, что мужик вполне адекватный, то есть он и прям с предъявами, а так вот, ну, просто как бы спросил.
Вот, я говорю, ну, типа, вот покатай-ка есть такая, показываю объявление, говорю, вот, типа, девушка написала, я ее решил покатать. Я говорю, а мама кто? Она говорит, ну, типа, это моя дочка. Я говорю, ну, типа, все ясно. Вот. И, значит, я говорю, она уже говорила, что она каталась там, значит, что, ну, то есть, не то чтобы оправдываюсь, а просто, я не хочу ссориться, зачем мне смысл? А девка вся прям трясет ее, она уже села в машину и сидит там. И мужик мне говорит, типа того, не обижайся, но она поедет домой, значит, суть в чем, она позвонила, мне сказала, что она очень дико испугалась, а повторю, что скорость была 60-80, то есть не сильно, не быстро. Значит, я говорю, она же говорила, что типа ее брат ее на R1 катал. Он говорит, ты что, какой брат? Ее брату 13 лет, говорит, какой R1? То есть, я говорю, а можно я сейчас поговорю чуть-чуть? Он говорит, мужик, да, без проблем, говорит, что. Вот. Я подхожу, говорю, у тебя брат, говорю, получается, не ездит ни на какой Ямахе. Он говорит, да, я просто типа соврала, я, значит, вообще не каталась никогда в жизни, решила попробовать и ужасно испугалась, мол. То есть я хреначил хер знает куда, брал ее там, отъехал на километр, и вот такая жопа, то есть. Вот. Про мужика ничего не могу сказать, очень-очень адекватный, все без какого-то интеллигентно, без всяких вот конкретных наездов, то есть все, поговорили, я сказал, парень, не обессудь, говорит, мотоцикл у нее, говорит, если бы знал, я бы ее, говорит, вообще не пустил. Вот, то есть второй момент, да, то есть вот такие наебщицы есть. А история номер 3. Буквально дня 2 назад. Пишет мне девочка такая, катаешь, не катаешь? Я говорю, вот сейчас я лежу в ванной в данный момент, а вообще, в принципе, катаю. Почему нет? Она пишет, у меня просто у подруги день рождения, говорит, ей сегодня 19 лет, и вот я ей хочу сюрприз устроить. Я, говорит, себе второго номера там нашла уже, то есть пилота, в смысле, то есть. А вот, если бы ты за ней заехал там, и мы поехали вместе там покатались, типа, классный подарок, привет. Вот, я говорю, конечно, говорю, уже как я боюсь всего этого, думаю, третий раз не может так обломно быть. Значит, я говорю, давай телефон девочки, там, говорю, куда привезет ехать? Она говорит, на Таганку. Мне тоже по прямой, там, вот. Я говорю, да, без проблем, говорю, приеду. Значит, я приезжаю. Нет, звоню и сначала говорю, типа, привет, Настя, она говорит, там, кто это? Я говорю, я Дима, там, твоя тоже хотел устроить сюрприз и покатать на мотоцикле, говорю, я приеду, тебя заберу и покатаемся. Говорю, вау, типа, круто. Вот, значит, я говорю, куда с тобой ехать? Она там дает адрес свой, там, так, не буду говорить адрес, вот, в целях конспирации, вот, значит, и я говорю, все, давай я минут через 40 подъеду, позвоню и поедем кататься. Говорю ее подруге, типа, все, окей, договорились, сейчас едем. Она говорит, вау, все классно, типа, там, как заберешь ее, типа, отзвонишь мне, и там где-нибудь встретимся. А подруга живет на Павелецкой, то есть там тоже все близко. Я говорю, да, окей, без проблем, как бы, вообще без проблем. Значит, приезжаю я на Таганку, нахожу этот двор, дом, значит, звоню девочке. В трубке гудки, никто не берет трубку. Я в непонятку думаю, может, телефон, не знаю, отключен. Пишу ей ВКонтакте. Видно, что она онлайн, но типа сообщения не прочитанные. То есть я пишу, типа, ты что, я приехал, там, выходи. То есть по нулям. Значит, я не понимаю ситуации, звоню в домофон, номер квартиры, она тоже сказала. Домофон тоже никто не подходит. Я, соответственно, стою, я в непонятках, то есть до нее никак не дозвониться, не дописаться. И я, значит, звоню ее подруге, говорю, я приехал, а у нее вообще никого дома нет, то есть и никто трубку не берет, она и сообщения ВКонтакте не читает. Потом говорит, сейчас, подожди, 5 минут я ей позвоню, говорит, и все решим. Значит, проходит там минут 15, я как дурак жду там. И, значит, она мне перезвонит минут через, подруга ее в смысле, минут через 15, и говорит такая, ты знаешь, она передумала, типа того. Я говорю, я звонил 40 минут назад, я приехал, я тащился сюда, ее покатать, и, не знаю, ладно, ты, типа, возьми трубку и скажи, что ты хотя бы передумала. Она говорит, нет, она не хочет разговаривать, просто передумала, у нее, типа, день рождения, ей все можно, короче.
Ну, я такой в афиге стою, то есть поездка закончилась опять ничем. Вот так я покатал девочек, скажем так. Вот. Теперь, что касается еще истории переписок. То есть вот 3 мои неудачные из 3 попыток покатать девушек. Поэтому, парни, не знаю, не рассчитывайте так на все это. Это вообще полная жопа. Дальше я хочу рассказать про переписки. Значит, напомню свое объявление. Москва, Люберцы, Егорьевское шоссе покатаю. Пишет мне девка: привет, покатаешь меня? Я говорю: да, давай покатаю. Она пишет: ну я просто в Калуге живу. Говорит: ты приезжай туда и покатай меня. Я говорю: в смысле? Ну, говорит, ты за мной приедешь, заберешь меня, отвезешь в Москву, покатаешь меня и приезжаешь потом обратно. Я говорю: нифига себе. Я говорю: ты объявление читала? Там написано: Москва, Егорьевка, Люберцы. Вот. Она такая, типа: ну там же написано покатаю. Я говорю: ну да. Вот, скидываю ей это объявление, говорю: вот читай, где там написано Калуга или Калужская область. Она пишет: ну вот ты типа козел и чмошник, и типа просто, значит, закрывает меня от, ну как блокирует, или как там ВКонтакте. Вот такая ситуация. И, значит, еще одну расскажу. Значит, пишет мне девка тоже: привет, покатаешь меня? Я говорю: да, покатаю. То есть, как бы на тот момент я еще не разочаровался в этой всей херне. Вот. Ну, и, значит, она мне говорит, типа, такая: ну, приезжай, говорит. Я говорю: ну, окей. Я говорю: куда ехать? Она говорит: город Реутов. Я говорю: нихера себе. Я говорю: это же до хера ехать. Она говорит: а тут херня, типа, тут, что тут ехать? Значит, говорит, ты приедешь за мной где-то в 12 часов ночи, везешь меня на смотру, значит, я смотрю мотоциклы, значит, и потом ты меня отвозишь обратно к себе в Реутов. Ну, в смысле, к ней в Реутов. Вот. Ну, я такой говорю: нихера себе, говорю, а там же в объявлении, говорю, не написано Реутов. Она говорит: ну, типа того, ну и что? Я говорю: ну, посмотрел по карте, в принципе, отдача мне не так, что прям пипец, как далеко ехать. Думаю, ну, как бы можно, говорю, ну, хорошо, говорю, я приеду, ну, значит, говорю, с тебя тогда еда, ну, что-нибудь похавать, говорю, пока дает пригласить. И, говорю, этот сам, в термосе чай какой-нибудь, или какао, там, не знаю, что-нибудь такое возьми, или энергетик. Она говорит: что, охерел, что ли, типа? То есть, вот у нее сразу такой негатив идет. То есть, не охуел ли ты, говорит, ты меня везешь, ты обо всем думаешь, у тебя должен быть полный бак бензина, значит, еда, чтобы со мной поделиться, какао, чтобы я выпила. И это, говорит, вообще тебе надо. То есть, я говорю: в смысле? Он говорит: ну, ты же выложил объявление в группе покатаю. Значит, как бы предложил ты. А если предложил ты, значит, то и все с тебя как бы. Я говорю: нифига себе, говорю, мадам, типа, что это вообще такое? Я говорю: да мужик вообще обязан просто меня покатать, ты обязан меня покатать, а если ты меня не покатаешь, говорит, тебе будет плохо, тебя найдут, говорят, и тебе будет капец. Ну вот, ну... Я такой, опять непонятно, говорю: в смысле, говорю, ты чё, какой капец? Говорю: что ты несешь? Вот, ну она, значит, пишет: все, там, не пиши мне больше, я поняла, что ты за человек. Я говорю: ну, окей, типа того, поняла и поняла. То есть все, на этом общение кончилось. Да, то есть, не, я, значит, еще написал, я говорю: ну, если ты ничего не делаешь, говорю, то тогда, он решил подстегнуть, говорю, знакомила с правилом, села дала. Он говорит: ты что, вообще охренел, извращенец? Вот, ну, то есть на Степу реагирует приблизительно вот так она. Вот. Наступает, значит, следующий день, и в этот день вот это вот уже пишут: все, ты пожалеешь о том, что ты родился, тебя найдут, если ты меня не покатаешь. Ну, то есть тоже вот так понятно. Вот. И последнее, о чем хотелось бы рассказать, это, значит,
суть истории в следующем. Значит, я потом уже выложил объявление, помню о всех своих косяках, все еще не теряю надежду найти своего второго номера. Вот, значит, выложил объявление, написал, значит, покатаю на мотоцикле, но типа возраст там 18+, там вес, ну, до 65, по-моему, килограмм. И, значит, тут так бомбануло, просто начали писать, значит, всякие жирные телки там, типа, а чё, типа, жирные телки не люди, что ли? Типа, они тоже хотят кататься, типа, ты охренел, типа, ты должен катать всех. Вот, я пишу, ну, типа, мотоцикл-то мой, как бы, я думаю, я сам могу решить, кого мне катать, а кого не катать, правильно? Ты чё, типа, охренел, тупое быдло? Типа, чё, только крутых хочешь катать? Чё, сам Аполлон, что ли? Или чё думаешь, тёлок не хватает женского внимания, что ли? Типа, ну, и в общем, всех жирных тёлок бомбит, когда вы им говорите, что вы их не готовы принять и не готовы их катать. Так что это вот вам на будущее вот такой рассказик о том, как я катал. В общем-то, больше никому не советую. Вот. Ну, не знаю, наверное, на сегодня все, что я хотел рассказать. Подписывайтесь на мой канал, если вам было интересно. Подписывайтесь на мой инстаграм. Ну и всем ни гвоздя, ни жезла, и удачи на дорогах. Всем пока.